Всем привет, с вами Випер, сегодня я покажу камин в Майнкрафте. Ну что ж, вот сам камин. Он действует так, нажимаем на рычаг, у нас загорается камин. Нажимаем еще раз, он не потухает. Этот механизм очень компактный, сами видите. Ну что ж, давайте его устроим. Для начала делаем такую постройку. Здесь выкапываем 3 блока. Здесь ставим липкие поршни. Так, здесь адский камень. На них ставим раздатчики. Вниз закладываем по зажигалке. Так, теперь здесь сзади подходим. Ставим блок. Здесь красная пыль. Ставим сюда красный факел. Вот. В принципе, у нас механизм готов. Но осталось только поставить рычаг. Все, ставим рычаг, нажимаем. Вот у нас загорается наш камин. Нажимаем еще раз, он у нас потухает. Все, на этом я закончил. С вами был Випер. Всем удачи, всем пока.